When can I become the broom for sweeping the courtyard of the cottage in the play grove of Maharaja Vrishabhanu's daughter, who is an ocean of wrath, and to whose maidservants the supreme male person who wears a crown of peacock feathers always pitifully prays for her audience. Когда же я смогу стать метлой для подметания двора Кунджи в роще игр дочери Махараджа Вришабану? Она — океан расы, и ее служанки — наилучшие из девушек. Тот, кто носит корону из павлиньих перьев, всегда жалобно молит ее о ее даршине. The greatness of Radha's maidservants. Величие служанок Радхи. Commentary. In the previous two verses, the sweetness of Vasanti Ras, Krishna's vernal Rasa Lila, was revealed to Shripad. Теперь комментарий. В предыдущих двух стихах сладость Васанти Расы, Раса Лила Кришны, была явлена Шрипаде. Shri Krishna had abandoned all the gopis that were his heroines in the Rasa dance. Шри Кришна покинул все гопи, которые наслаждали его в танце Раса. And went to relish the sweetness of Raseshwari's Radhika's moon-like face in a lonely bower. Чтобы наслаждаться сладостью Расешвари Радхики и ее подобного луне лица в уединенной кунже. In the previous verse, Shripad lost that vision, so he prayed for the vision of Radha's sweet face. В предыдущем стихе Шрипада потерял это видение, поэтому он молил о повторном видении сладкого лица Радхики. Now Shripad's heart floats once more on the waves of prayer into the kingdom of transcendental pastimes. Теперь сердце Шрипады плавает на волнах молитв в царстве трансцендентных игр. He gets the vision of these pastimes by Srimati's grace, not by his own endeavors. По милости Шримати, но непосредством своих усилий он получает видение этой игры. His visions are spontaneous, and in them it is as if he directly faces Radha and Krishna. Его видение спонтанно, и в нем он непосредственно видит перед собой Радху и Кришну. Shrimati revives the fainted transcendental youthful cupid of Vrindavan. Shrimati привела в чувство упавшего в обморок трансцендентного и юного Shri Krishna. She revives Shri Krishna by sprinkling him with the nectar of her own bodily company. Она приводит чувство юного Камадева Шри Кришну, а мы в его нектаром прикосновения своего тела. Playing erotic games in a decorated bower house with him. И игрой в эротическую игру с ним в украшенной кунже. She cannot get enough of playing with Krishna, who is the erotic mellow personified. И она не может насладиться до конца этой игрой с Кришной, которая является воплощением эротических чувств. Shyam also loses himself when he is served by the unprecedented ingredients of Madana Rasa. И когда Шьяме служили неописуемые составляющие Мадана Расы,
And what is the meaning of Madana Rasa? It is the topmost loving ecstasy of Sri Radhika. А что такое Мадана Раса? Это наивысшая экстаз Шримати Радхики. He is like a beggar sitting in a palace, hoping to get a meal. Он также погрузился в подобное безумие и стал подобно нищему, который приходит во дворец в надежде получить еду. Swamini is his art teacher, who teaches the submissive hero the arts of Shingararas, the erotic mellow. Свамини, его учитель искусств, учит своего героя искусства Шрингарарасы эротических вкусов. Shripad, in his form as a maidservant, looks through the latticed windows of the kunch. Шрипада в своей форме служанки смотрит на эту игру через небольшие щели окна в стенах кунджи. And is blessed by seeing these sweet pastimes. И так достигает благословения от ведения этой сладкой игры. How wonderful is the course of love? Как же изумительна причина любви. Suddenly, Swamini changes her mind. Внезапно Свамини меняет свой ум. She mercifully remembers her hundreds of girlfriends that were searching for her and Mohan in this Rasa night. Она милостиво вспоминает о сотнях своих подруг, страдающих от разлуки с ней Кришны в эту ночь Раса. And she thinks, alas, how sweetly we are playing here. Она думает, how sad that my girlfriends cannot relish this. Она думает, увы, как сладко мы играли здесь, как жаль, что мои подруги не могли наслаждаться этим. The Lila Shakti, pastime potency, made Srimati change her mind. Затем Лила Шакти, энергия игр, изменяет ум Шримати. So that the pastime of the Yugala Kishore could be enriched. Так, чтобы игры Югалы Кишора могли стать насыщенными и расшириться. How does this happen? Как же это возможно? In Ujjvala Nilamani it is said, Prema Lila Viharanam Samyak Vishtarika Sakhi. Radha and Mohan's girlfriends fully extend and increase their loving pastimes. Ujjvala Nilamani говорится, что подруги Радхи и Кришны увеличивают и насыщают их любовные игры. The Sakis, the friends of Radhika, sweetly tell Radha about Mohan's love for her and tell Mohan about Radha's great love for him when they are separated from each other. Когда они разлучены друг с другом, Саки сладко рассказывает Радхе о любви Кришны к ней и рассказывает Кришне о великой любви Радхи к нему. And thus, they increase their loving attachment for each other. Так они увеличивают их взаимную любовную привязанность. They help them to meet each other. А Саки помогает им встретиться. And they cause the heroine to become angry with the hero to increase the hero's eagerness for her love. Также они причина гнева героини героя, что увеличивает жажду героя к ее любви. They make jokes. Саки шутят. And they encourage the Yugala Kishore. И также они подбадривают Югала Кишору.
They deceive or cheat their superiors and help in increasing their loving pastimes in innumerable ways. Также они могут обманывать и разными способами увеличивать сладость игр. Without the help of the Sakis, these pastimes cannot cause wonder. Без помощи Саки эти игры не могут расшириться. So I want to maybe ask also Dayananda Maharaj, how they cause this wonder. And I want to also ask that this word Sakhi is sometimes used in different ways, because Sakhi means friend, but also in this case it means also the mandarins. Yes. I'll translate the question. Суните спрашивает, каким образом, поподробнее рассказать, каким образом расширяются, да, разнообразятся эти игры. И также про Саки уточнить. Вот Саки — это же не только подруги, но иногда еще имеется в виду под словом Саки и Манджари, так или нет? Это вопрос к Джайананте Махараджи. Свити, could you take a first question? I could not catch it. You are asking about Saki and Manjari again? And yes, to clear that, and how they cause this wonder. They have this ability to cause the wonder in the pastimes. Acha. Acha. Okay, I try to go. What is your feeling, Maharaj, in this that these small servants, they cause the wonder? How is it possible? So, Jai Gurudev. Jai. Jai Radha Mohan. So, Saki. Saki means friend. Saki, это значит друг, подруга. So and Saki is narrow meaning and bigger meaning. Есть также узкое такое небольшое узкое значение, а есть также широкое обширное значение. So narrow meaning Saki is Radha's friend. Узкое значение слова Saki это подруги Радхи. Like Ravita, Vishaka, Chitra, Champakarat, etc. Лолита, Вишакха и другие. So, Manjari also they are sometimes called Saki. Но также иногда мы встречаем, что и Манджари также называют Саки. Иногда. So, why? Почему? Because Radha and her maid servant is very intimate. Потому что Радха и ее служанки, они имеют очень такие близкие отношения. So Radha and Manjari, especially like Rupa, Lati, etc., some very intimate Manjari, who is Kinkari, they could understand Swami's heart and feeling. И такие вот очень близкие служанки Радхики, как Рупа и Рати Манджари, да, и другие, они, у них настолько интимные, близкие взаимоотношения, что они очень хорошо могут понять чувства Радхики. So Virapaksha Manjari mentioned, Rupa Manjari's lips was bite. It means bite by parrot. Вилапакуса Манджари, да, мы считаем, что губа Рупы Манджари была покусана попугаем. Even though Rupa Manjari so taste in Braja, he does not see meat any man. И мы также знаем, что она не встречается ни с каким мужчиной.
But if Radha's lips cut by Krishna's part, Krishna, and then automatically Rupa Manjari's body also appear something, same way as Radharani. Но когда у Радхи на губах остаются следы от попугая, да, от Кришны, то также это одновременно и появляется на губах у Рупы Манджари. So therefore they know each other, and they are like kind of expansion of Radha. Они знают друг друга, и они также являются продолжением Радхи. Rupa Manjari expansion of Radharani's Rupa, Radharani's, you know, Rupa expand Rupa Manjari. То есть Rupa Manjari — это продолжение Рупы тела Радхарани. Rati Manjari expand Radharani's Rati, expand Rati Manjari. А Rati Manjari — это продолжение Рати, Радхарани. So therefore, sometimes Acharya say, you know, five kind of sake, and I think last two, prana sake and nitya sake, they are like they are manjari. И также мы знаем, что ачарьи говорят о пяти видах сакхи, и последние две — это прана сакхи и нитья сакхи, и они как раз имеют отношение к манджари. Because they are prana, they are like, you know, like prana is like Radha's prana, like almost same feeling they are tasting. То есть их прана, прана этих служанок, это то же самое, что как прана, ну, почти как прана Радхики, насколько они близки, они чувствуют то же самое. Nityasaki, they are all together, Radha and Manjari, no separation. Even though they are separating, but feeling also same. They are like shadow. Они, те сакхи, они всегда вместе, они не разлучаются, да? Если вдруг ими приходится как-то разлучиться, тогда они все равно чувствуют, у них чувства все равно одинаковые, даже на каком-то расстоянии. So therefore, we have to be very careful, because sometimes Ananta Das Baba may say sakhi, but it means manjari. И нам нужно быть очень осторожным, когда мы читаем произведение Ананта Дас Бабаджи. Иногда он пишет сакхи, но тогда он может иметь в виду манджари именно. Or any acharya, like a Vishvanatha Chakrabarti Pada, or, you know, like a Krishnadas Kaviraj Goswami Pada, like they may say sakhi, but it means manjari. Также другие ачарьи, как Вишванатха Чакравати Такур и другие, они могут тоже написать сакхи, но иметь при этом в виду манджари. So if we want to become manjari, we have to read, we have to feel some feeling as Rupa and Rati manjari, Trashi manjari, Rupa Raghunatha. Если мы хотим развивать вот это настроение манджари и стать манджари, тогда нам нужно следовать за Рупой манджари, за Рати манджари и чувствовать, развивать эти чувства так же, как у них. So that is our feeling. We don't follow. We respect Sakhi, like Lalita Sakhi, and we also follow their instruction. Но также при этом мы должны уважать Лалиту Сакхи, да, и других сакхи. То есть, но при этом, да, и мы следуем их инструкциям, да, их указаниям, конечно же. But we follow Rupa Manjari. Но непосредственно мы должны следовать и за Рупой Манджари. Therefore, we are called Rupa Anuga, Rupa Anuga. Поэтому мы называемся Рупа Ануга, Рупа Нуга. Ану means following. So Ану значит следовать. We follow the footsteps of Rupa Goswami, Rupa Manjari. То есть мы следуем по стопам Рупы Манджари. So in Sadaka Deha we follow Rupa Goswami. А in Sadaka Deha мы следуем Рупе Госвами. In Siddha Deha, we follow Rupa Manjari.
А в Сиддхадехе мы следуем Рупа Манджари. So Саддхадеха, so we are practicing in this body. This body is called Саддхадеха. И мы осуществляем нашу практику, да, практику бхакти в нашем теле, и вот это наше тело называется Саддхадеха, да? Саддак. Саддак — это практикующий. So spiritual body is kind of by the mercy of Radharani, we could conceive in the mind spiritual body as Manjari. И по милости Радхарани мы можем как бы, ну, создать и развить, родить, да, это духовное тело Манджари Радхарани. Because, for example, my Саддхадеха is this like male body. Ну, например, моя Саддхадеха, мое тело Саддака — это мужское тело. And Gurudev's Саддхадеха is male body. И у Гурудева тоже садак, тело садака — это мужское тело. So we cannot see, we cannot enter Никунджалила as male body. Но мы не можем войти в Никунджалилу в мужском теле. Because, you know, Jayananda Prabhu, can I ask, and why in female Саддхадеха we cannot enter these realms, because it seems like female, it's suitable, it's good, but why not? This is a very good question. So, I'll translate. У Говинды Махини тоже есть очень интересный вопрос. Мы Джананда Махарадж сказал, что в мужском теле нельзя, а Говинда Махини говорит, а почему в женском теле нельзя войти в лилы? Ведь это же вроде бы подходит. So, you know, many hearer, listener in this class has female body. Да, очень многие, кто слушает эту встречу, они находятся в женском теле. But the problem was, we have male conception of ego. Но проблема в том, что даже в женском теле у нас вот эта вот мужская концепция нашего эго. Because all conditioned soul, jiva, was thinking, I'm enjoyer. Потому что все дживы, да, все обусловленные души, они думают, я наслаждающийся. Even ladies, they have material body, beautiful material body, but their tendency have, oh, I want to enjoy in this material world. Даже вот леди, да, женщины, да, они имеют эти красивые, прекрасные женские тела, но мышление у них-то мужское, они все равно хотят наслаждаться этим миром. So even though we have, you know, even though we have ladies' body, and this body is material, so we cannot enter in spiritual realm. Another two things, we have material ego. You know, we want to enjoy, or this is my property. You know, this kind of mentality, we cannot enter Radha Mohan's Lila. Impossible. То есть, с одной стороны, получается, у нас материальное тело, и мы не можем войти в эти лилы, естественно, в материальном теле. А также у нас есть вот это материальное мышление, да, вот это эго, хочу наслаждаться, мое, чувство собственности, это мое, это не мое. Narottama Das Thakur Mahashaya said, in Саддхадеха, whatever meditate in this Саддхадеха, we can attain next life. Narottama Das Thakur сказал, что все, о чем мы медитируем, о чем мы представляем в Саддхадехе в нашем теле, все это ну, воплотится духовное. So our problem, we are not meditating, you know, Radha Mohan's Lila. So we are meditating some material things always. Но в чем проблема? Проблема-то в том, что мы медитируем, мы не медитируем на лилы Радхи и Кришны, мы медитируем на какие-то материальные вещи. Oh, today I have to eat, so what kind of food shall I take? Ну вот, например, сегодня надо покушать. Какую еду мне покушать?
Oh, today I have to go to work. Oh, what to do? My work on business. О, да, у меня же сегодня работа. Мне надо на работу. Так, что там у меня с работой? So what to do? Money. Oh, I'm lacking money. I need money. I need money. Или, например, мы медитируем на деньги, да? Не хватает мне денег. Что же делать? Денег надо побольше. Oh, what to do my son, my daughter? Oh, what is my, you know, this their education? What to do, you know? Или мы думаем о наших детях, да, про сына, про дочь, про образование наших детей. Что там лучше сделать? So therefore, so at first we should be purify our consciousness, material ego. We should throw away material ego, and we should be have spiritual ego. This is abhiman. It is called abhiman. И поэтому вначале нам нужно выкинуть, избавиться от этого материального эго, от наших материальных мыслей и развить духовное эго, которое называется абхима. So what kind of ego should we have? А какое же эго нам нужно иметь? I'm Radha Dashi. I'm Radha Dashi. I'm Radha Dashi. This kind of abhima we needed. Вот это вот нам надо, вот это вот. Я Радха Даси, я Радха Даси, я Радха Даси. Вот такое настроение надо развивать. Ананда, please, one question. Yes. То есть мы должны медитировать, если мужское отождествление, оно как бы вот невозможно, то есть, может быть, мы должны как дети, да, вот как девочки, да, то есть какое-то в детских ощущениях, то есть они же как бы чистые. Вот Иисус говорил, что будьте, станьте как дети, да? Так, а если... Вы об этом говорите? Да-да, я по-русски стала переводить. The question is this way. So if we have this conception, you know, this body, male ego, right? So no matter what the body, male mentality, what should we meditate in? What, like maybe like children, like little girls, maybe this way is better for our meditation in, like in mind. Like Jesus said that be like children, maybe we should have this kind of meditation like children or like little girls. If we have in we have male body conception. So we have a male conception, even though we have material, we have a male body or a female body. So how to concept this male body, like Manjari Baba? Mm-hmm. So this is coming from Gurudev actually. Да, то есть сейчас я объясню, как нам вот из этой концепции мужского тела, независимо от того, мы находимся в женском или мужском теле, да, как mm-hmm. нам вот развить вот эту концепцию манджари, да, это настроение. И это как раз то, что говорит Гурудев. So body bhakti may we may have, even though we may have fruitive activity, if some good fortune, we may have. You know, Vaidhi Bhakti is more easier. Vaidhi Bhakti, оно более простое, да, для следования. Там при действиях каких-то у нас плоды появляются. Действия. But Raga Bhakti, if we don't have mercy of Raga Nuga Bhakta or Lashka Vaishnava, we cannot get it. Но в Рагануга Бхакти намного сложнее, потому что тут в Рагануга Бхакти нам нужна милость Расика Вайшнава, потому что без милости Расика Вайшнава мы не можем развиваться в Рагануга Бхакти. So that is my question before. Also, many devotees question. How to enter Рагануга Бхакти? И это как раз... Сниди диди also same. Я как раз задавался сам этим вопросом раньше, да, и многие преданные как раз интересуются вопросом, как полностью, полноценно войти в Рагануга Бхакти. И Сунити тоже это обсуждала. Because why? Then question arises. Why we cannot enter by the mercy, without mercy of
Ляшка Байшнама. That question will come. Вот, и тут очень важный вопрос. Надо понять этот вопрос. Почему мы не можем войти в Рагануга Бхакти без милости Расика Вайшнава? Because Рагануга Бхаджан is very internal bhajan. Internal meditation we need it. Потому что Рагануга Бхаджан — это очень внутренний бхаджан, это внутренняя медитация, которой нам нужно заниматься. By the bhakti we can do by this body, and you know, so very easy. Oh, he's doing chanting. Oh, he's doing deity worship. He's doing cooking. Very easy. Вот в Вайди Бхакти, например, мы можем следовать Вайди Бхакти легко, да, находясь в нашем теле. Ну, например, он повторяет мантру, он служит божествам, он кушать готовит. То есть любой может взять и это сделать. But the problem is Рагануга Бхакти is very internal, very subtle. So nobody understands what is their meditation. How is he doing? Is she doing? Nobody understands. А вот Рагануга Бхакти — это очень такая внутренняя работа, внутренняя медитация, да? И никто не может понять до конца, как это происходит, что этот продвинутый, да, преданный в Рагануга Бхакти, как он медитирует, что он там думает. Мы же этого не знаем, не видим. So therefore, we need the mercy of Gurudev, who is practicing, or even Siddha Mahatma's mercy. Otherwise, we cannot understand, we cannot enter. Поэтому нам нужна милость Гурудева, нам нужна милость Сиддха, да, тех преданных, которые уже активно практикуют Рагануга Бхакти. Because, so I mentioned Rupanuga. Я уже сказала Рупануге. The question is, what is Rupanuga? Вопрос, а что такое Рупануга? So Rupanuga means not only externally following Rupa Goswami's footstep, but internally we follow Rupa Manager's footstep. Рупануга — это значит не только внешне следовать за действиями Рупа Госвами, но также мы еще должны и внутренне следовать за Рупа Манджари. So that Rupa Manjari mood coming from disciple succession, especially Lashka Vaishnava's disciple succession. И вот это вот настроение Рупа Манджари, оно к нам нисходит по цепи ученической преемственности, да, Расика Вайшнава. So we follow their mood also. Поэтому мы должны следовать и их настроению также. So and if we could have the mercy of great Vaishnava, we could have that mood. Also, we could have that abhiman, oh, I'm Radha Dasi. И тогда, по милости этих вайшнавов, у нас появится вот этот абхиман, о, я Радха Даси. One day, I think Suniti also there, maybe. I think 7 years ago, maybe 6 years ago, we are Vrindavan, and we went to see Radha Mohan Baba. Sadhu Maharaj Gurudev's god brother. He was very sick. He's just ready to enter Nityarira. Где-то 7 или 6 лет назад мы были во Вриндаване. Я думаю, что, наверное, Сунити там тоже была. И мы пошли посетить Радха Мохана Бапу. Это гуру Садху Махараджа. И он был в очень плохом состоянии, он, ну, в таком болезненном состоянии, то есть уже видно было, что он скоро, наверное, оставит тело. So, I think we went to see this Radha Mohan Baba one day we went to Sadhu Maharaj and Kesha Baba. And as a devotee together. И мы собирались посетить Радха Мохана Бабу, и мы пришли к Садху Махараджу Кешава Бабе.
And at that time, Mohan Baba was, you know, as I think some, I don't know, maybe oxygen or something, they are kind of, you know, snowing kind of, and is chanting. Just to, before leaving his body, maybe a few weeks ago. You mean like oxygen mask? Yeah, oxygen mask, kind of, you know, I say, some tube. Ah, no. Yeah, I understand. То есть и это буквально вот произошло за несколько недель до того, как Мохан Баба оставил тело, и он уже был в таком плохом состоянии, что у него уже была кислородная маска, то есть, ну, вот это вот с трубкой, да, то есть он уже не мог дышать, и ему нужна была медицинская помощь. And Sadhu Maharaj is talking with Mohan Baba. И Садху Махарадж стал разговаривать с Моханом Бабой. And we are surprised he's so peaceful, so natural, so blissful, you know, even though, you know, he was very sick. И мы так были поражены, что он, при том, что он был настолько болен, в таком плохом состоянии, он был такой спокойный, такой умиротворённый, вообще не переживал. Then, at that time, Sadhu Maharaj was talking to Mohan Baba, and Sadhu Maharaj told, oh, Mohan Baba, you can give us some benediction, blessing. И тогда Садху Махарадж сказал, о, Мохан Баба, ну, наверное, ты можешь дать нам какие-то благословения? And then, at that time, I think no translation. I think not everyone catch his words, I guess. Not everybody understood, you mean, right? Like, oh, no, maybe a few could understand. Or maybe some could understand that what he said. И он так говорил, что не все даже могли его понять. Ну, только некоторые чуть-чуть могли понять, но не все. So, Suniti, remember you remember? Suniti, помните, как это было? I was among a Monday, but I think I didn't come with you, so please share. Yes. I see, okay. So, and then at that time, Mohan Baba said, okay, you may have Abhiman Radha Dashi, he told us. May you have Abhiman Radha Dashi. So he blessed. И Санити сказала, что она была в Мунгер-Мандире, но она вроде бы не ходила туда. И вот этот Баба, он говорит, я благословляю вас, чтобы у вас развился этот Абхиман Рададаси. So I'm, you know, we are very happy. I'm very happy hearing his words, you know. Or you may have, you know, may you have, you know, Abhiman as Radadaši. Oh, I'm so happy, you know. Я такой счастливый был, что я услышал благословение, что меня благословил такой садху и говорит, вот, благословляю вас, чтобы у вас развился этот Абхиман Рададаси. Of course, we get the mercy of Gurudev Sadhu Maharaj. Конечно же, мы получаем милость нашего Гурудева Садху Махараджа. So by the mercy of Sadhu Maharaj, we could meet Mohan Baba. И только по милости Садху Махараджа мы могли встретиться с Мохан Бабой. I'm so glad. Я так рад. We are so glad. So, therefore, we need Rashika Association. We need someone who has, you know, Raga or Radha. Поэтому нам нужно вот это Нам нужна вот это нужно общение, непосредственное общение с Расика Вайшнавом, да, с тем, у кого уже развился этот Абхиман. So, is it okay? This answer is okay? Я ответил на ваш вопрос, Радха Гарин. Нет, нет. Давайте доведем до конца. То есть
Вы говорили, да, вот в начале, что с мужским отождествлением как бы вообще невозможно в это войти, да, в Манджари Севу. Говинда Махини сказала, а как с женским? Вы сказали тоже. Я предложил, что детское, да, ну как бы давайте для русских преданных, особо одаренных, скажите, то есть наше настроение, то есть мы должны стараться входить в сознание, да, если наши учителя – это девочки, это манджари, да, то есть это маленькие девочки, то есть мы должны стараться вот такое сознание как бы развивать в себе, да, понятно, что, как Джайнанда сказал, по милости, да, Гуру Дева и нашей парампары. То есть вы имеете в виду, что мы представляем себя как вот эти вот юные девушки, да? Да, да, то есть развивать, знаете, как развивать чувства, вот их сознание, то есть их игривость, их как бы вот их возможности, не друзей, не мужчины, не женщины, а именно вот девочек. Ну, если мы идем за Рупой, да, и Рагунатхой, они маленькие девочки, они маджари, они Рада Даси. Ну, просто пусть он озвучит. А можно я просто 5 копеечек маленьких вставлю? Ну, это я не отвечаю на ваш вопрос, а то, как я ответ поняла Джайнанда Махараджа, потому что у нас, ну, ментальность разная, да, он как японец, да, ну и вообще... Я, насколько услышала его ответ, что, ну, на ваш вопрос, что вам нужна милость гуру, который, уже имея сиддхадеху, уже в ней находится, и он, скорее всего, намекает на то, что вам нужно, пообщавшись с гурудевом, получить его милость, и тогда многие вопросы снимутся, потому что деятельность, вот эта практика, да, рага-бхакти, это... Она ментальна, ее невозможно разложить, невозможно каждому сказать, так, ты должен медитировать, вот, что ты там, ты. То есть для каждого она немножко разная, и каждый должен индивидуально для себя ее получить непосредственно от Рагануга Расика Гуру. То есть вы должны приехать к Гурудеву, получить его милость и получить эту идентификацию, которая позволит вам не... искусственно себя, да, вот придумывать себе медитацию, а естественно, ну, вы знаете, да, что после любой инициации приходит, ну, как меняется что-то, да, то есть реально меняется, вы это, я думаю, ощущали, вот, поэтому после этой инициации у вас тоже, возможно, многие вопросы просто, ну, отойдут на второй план, но это вот то, что я услышала, как бы так завуалировано в его словах. Так, я переведу тогда, очень много сказано было. So Radha Govinda said that yes, I understood your idea that in male body or female body, it's still male mind, that we have male mind, and also understood that we need mercy of Gurudev. Yes, but Radha Govinda was asking again that in what mood should we develop this Radha Dasyam? Like, should we imagine that we're kinkari, like young teenage girls, and not to feel like we're friends of Radhika, but like and develop this childness maybe in a way? And that's what he was asking. And then Govinda Mahini added, tried to explain also that what Jayananda Maharaj said, that we need mercy of Rasika Vaishnava. And also, it's a very good way for Radha Govinda to come to Vrindavan to have direct mercy of Sadhu Maharaj and to have initiation and to have this identification to be present in Vrindavan. And she believes that by this, you know, physical presence and this association, maybe many questions will disappear, because sometimes we try to have very this mechanical, you know, practice, like should we do this, should we do that, should we do this one. And Govinda Mahini believes that with the mercy of Sadhu Maharaj and Vrindavan and Radha, maybe he will realize many answers, you know, to his questions, not just following some steps like he tries to do now. Kindly come to Vrindavan. So Sadhu Maharaj giving lecture in internet, and he give us, you know, actually, he want to do bhajan. I understand, you know, he want to enter in the lila.
he want to do bhajan honestly. Также я хочу добавить, что Садху Махарадж, он дает лекции. Садху Махараджи, body is here, but the consciousness in the lila, half is nitya lila. But he spent time for us, yeah, for helping us, developing, you know, this Baba, Manjari Baba. So he had, you know, we have to think about it. Usually, Babaji, they are concentrated bhajan, like Radhan Govindas Babaji Maharaj. So he also ready to enter bhajan. But he's thinking, oh, many devotees help need our help, my help. So therefore, he give his time, this class, for Russian devotee, you know, for Japanese devotee, for Croatian devotee, you know, for German devotee, etc. Yes, so we need help. Yes. So he's ready to give his mercy upon us. Problem is, we have greed or not? Okay, I will translate, right? It's a lot. Я сейчас переведу, это много очень. Мысль не закончена, но очень много информации. Садху Махарадж, он дает нам лекции, да, вот эти зумы, что Садху Махарадж, он активно занимается баджаном, он уже входит в лилы, ему он уже погружен в это настроение. И на самом деле ему хотелось бы уже просто погрузиться в эти лилы, да, баджаном заняться и все. Но ради нас, ради вот преданных учеников, он отрывается от этого и делает эти зумы для русских преданных, для японских, для немецких, для хорватских, вообще для всех преданных, всех национальностей, кто присутствует. То есть для нас, ради нас, Садху Махарадж отрывается от баджана, да, от своей медитации, делает эти зумы, потому что он понимает, что нам нужна эта помощь. И я сказала, да, нам очень нужна эта помощь. So he cannot say like this. Only his disciple can say like this. Because he cannot say like, you know, he cannot say by his word, you know. But I feel it. Gurudev want to give us so much mercy upon us. But the problem is, do we have greed for get it? That is our problem. То есть Садху Махарадж, он очень много информации дает, очень много помогает. Некоторые вещи он вообще не может, ну, все как бы рассказать, надо только вот непосредственное близкое общение. Но все равно очень-очень много милости. Но нам нужна жажда, да? Насколько у нас есть эта жажда вот это получить? То есть со стороны Садху Махараджа он все делает со своей стороны, что возможно, но с нашей стороны должна быть эта жажда, и нам нужно задуматься, насколько велика у нас эта жажда вот получить эту милость, принять ее и следовать наставлениям Садху Махараджа. So we should have big borrow spirit. То есть мы должны или молить милостыни, либо занять, либо украсть. Такой сильной жажды должна быть у нас. This is Nare Maharaj was. Beg, borrow, steal it. Вот, да, еще раз. Попросить милостыню, одолжить или даже украсть. So give me mercy. Give me mercy. Give me mercy. Please give me Manjari Baba. Please give me, you know. То есть вот такое должно быть. Желание, дайте мне милость, дайте мне милость, дайте мне вот эту Манджари Бхаву, дайте мне милость, я очень-очень хочу ее. The, if we really pray for this, for Gurudev and Swamini, Radhika. Если вы искренне будете молиться об этой милости Гурудеву и Свамини Радхике, then
mercy fall upon you. Тогда вы получите эту милость, и она снизойдет на вас. Actually, you are getting mercy. You are getting? You are already getting mercy. А, то есть, ну, на самом деле, вы уже получаете милость. I also need your mercy. Также мне нужна ваша милость. So, that is it. Рады-рады, thank you, Джайнанда. So, I did not answer Suniti's another question. Я еще не ответил на другой вопрос Сунити. So, it's wonder, Adbhut. Вот это вот чудесное состояние, Adbhut. So, we have five rasa. У нас пять раз. And seven secondary rasa. И семь второстепенных раз. And that among the seven rasa, one is Adbhut, wonderness, surprise. И среди этих семи второстепенных рас есть вот эта раса удивления, как сюрприз. So, rasa is very difficult to translate into English or into Japanese or any language. На самом деле очень сложно перевести слово раса на английский, на японский или вообще на какой-то другой язык. So rasa sometimes describes some juice. Иногда это описывается как сок. Some nectar. Как нектар. So, but that feeling, always, for say something anti, something for say in English, you know, anticipating, expecting, or always kind of expanding, always, you know, kind of surprising. This is rasa. И одно из таких качеств, чувств расы, это вот как сказать, он говорит на английском, то есть это как чувство удивления, чувство ожидания, чувство такого предвкушения. Это тоже раса. So like, for example, today yeah. I don't know if today's for example, so I don't know exact date, but example, today Govinda Mohan's birthday. If today is Govinda Mohan's birthday, you know? Ну, я не знаю, на самом деле, когда у Говинды Махини день рождения, но давайте представим, что сегодня у Говинды Махини день рождения. I don't know the other date, but for example, if today is Govinda Mohan's birthday. Ну, например, сегодня у Говинды Махини день рождения. So he did not expect anything, you know, from others. Она ничего не ожидает ни от кого в этот день. You know, but secretly we prepare something wonderful for Govinda Mohan. Но мы секретно, так в тайне, да, приготовили какой-то сюрприз для Говинды Махини. And then, Govinda Mohan come. Когда придет Говинда Махини? You know what? And then suddenly, you know, flowers. And garland, and so much cake, you know, big, big singing, and then Govinda was like, И вот представьте, заходит такая Говинда Махини, на нее сыпят цветы, там гирлянды одевают, там поют, хлопают, все, и Говинда Махини заходит, и вот это все на нее обрушивается, она такая, говорит, на удивление. This surprising is like a spice for Lila. И вот это вот сюрприз, да, он как вот эта вот специя, как вот этот особенный вкус для Лилы. Удивление это. Yeah. Radha Mohan, if only two, they enjoy, they may enjoy
but not fun. Ну вот, например, когда Радха и Мохан вместе, да, они, например, наслаждаются вместе временем. But if Radha's friend, Radha's family, Krishna's family, Krishna's friend, but sometimes they have to separate, then more eagerness is coming, more desire is coming for love. Но иногда им нужно разлучаться, да, там общаться с друзьями, там, с друзьями Радхи или Кришны, там, родственники, еще что-то. Они расстаются на какое-то время, и это развивает вот эту вот жажду, да, они хотят еще больше встретиться, быть вместе. After surprising someone Radha, they meet, then some wonder is coming, surprise is coming, and then Ananda is more increasing. Тогда после расставания они встречаются, и там как сюрприз, такая неожиданность, да? И вот эти чувства очень сильно они переживают, и раса увеличивается, чувство увеличивается. This is Govardhan. Это Govardhan. You know, spiritual sense pleasure is increasing. Знаете, увеличивается духовное вот это вот чувство духовного наслаждения. But Saki, Saki is, you know, Radha's friend. But sometimes friend is sometimes little bit, sometimes, you know, something happening. Some little bit envy, some little bit fighting. Sometimes, you know, friend may still boyfriend. You know, something happening. Но если мы говорим о подружках Радхики, да, они, конечно, дружат, но между ними тоже там что-то происходит, да, то есть они могут немножко там позавидовать, немножко приревновать, немножко, может быть, парня отбить тоже, да, что-то может быть такое с ними. So then, Radharani need own lady. Манджари, Кинкари. Поэтому Радхарани нужна, вот как мы говорим по-русски, свой человек нужен, такой надежный Кинкари. You know, Radharani could use this Кинкари for arranging meeting with Krishna, Mohan. И тогда Радхарани может с помощью Кинкари, этих манджари, организовать свою личную встречу с Кришной. They are like Manjari is like Radha's property, Radha's lady, Radha's person. И Манджари как раз является служанками Радхики, как собственность, да, то есть такая гарантированная, ну, альянс. Manjari is thinking Radharani, oh, I'm yours, you are mine. И Манджари думает про Радхарани. А я твоя, а ты моя. Sometimes Radharani also can, oh, you are mine. Sometimes may say, I'm yours. А иногда Радхарани может подумать про Манджари. Нет, вы мои, а я ваша. So without Манджари, Radharani cannot do. I cannot say anything. cannot do many things. Impossible. Поэтому без Манджари Радхарани она не может делать, ну, многие вещи. Но это просто невозможно было. Especially in the first time, they need help. They need help. You know, they need Manjari's help. И особенно когда они вместе, да, им очень нужна вот эта помощь Манджари, им очень нужна эта помощь. That is Gurudev is doing. Это то, что делает Гурудев. Гуру Манджари is doing. То, что делает Гуру Манджари. So we want to help Гуру Манджари. We want to help Gurudev. Мы хотим помочь Гуру Манджари, и мы хотим помочь Гуру Деву. In this Sadaka Deha, we want to help Guru Dev.
Адсадагадехи. Асадагадехи в нашем теле, да, вот этом физическом, мы тоже хотим помочь Гурудеву. So if it is possible, we should associate Gurudev Sadhu Maharaj as much as possible. Поэтому, насколько это возможно, мы должны общаться, то есть непосредственно общаться вот в близости, быть, видеться, насколько это возможно чаще. Вот как мы можем, вот максимально, настолько нам нужно общаться с Садху Махараджем. Taking care of his body. He needs some help, his body. His body so much stiffness in backside. Также Садху Махараджу нужна помощь с телом, да, то есть уже развилась какая-то там, ну, трудность, и ему тоже нужна помощь с этим. So he needs massage, he needs some medicine, he needs some help, you know. Ему нужны массажи, ему нужны какие-то там таблетки, ему нужна тоже какая-то помощь, именно имеется в виду с физическим телом. And also we could ask, we also, you know, we sit together, we should eat together, we should, you know, feel together. What is his feeling? И мы должны даже есть вместе, сидеть вместе и чувствовать вместе. То есть мы должны понять, какие у него чувства. What is his wish? Какие у него желания? What kind of seva he likes? What does he want us to do? Какой вид севы ему нравится? Что он хочет, чтобы мы сделали? So this is bap seva. Бхава сева. Бап this is. А боди сева. Yes. Это телесная сева. Then. Also, another seva is bani seva. Также есть еще bani seva. Bani seva means he gives us instruction. Bani seva, что это значит? Это значит, что Садху Махарадж, Гурудев, дает нам какие-то инструкции, указания. So we try to follow his instruction as much as possible. И мы должны максимально, насколько это возможно, следовать этим указаниям. Then automatically must be will come to us. И тогда автоматически польется вот эта милость и на нас. Because if he pleased, Radha Mohan will please. This is 100%, 120% is sure. Потому что если он доставляет удовольствие Радха Мохану, тогда и мы тоже будем доставлять удовольствие. Это 100% гарантия. But if we try to directly serve Radha Mohan, we may not know Radha Mohan is pleasing or not. It's not 100% sure. Но если мы напрямую стараемся служить Радха Мохану, мы можем не знать до конца, доставляем мы удовольствие или нет. То есть это не на 100%, да, мы, ну, можем не понимать. Because we come from Guru Parampara, so we have to please. Direct to, you know, Guru. At first we should please our Guru, Gurudev. Then our Parampara, you know, will please. And then Radha Mohan will please. То есть мы должны следовать этой Гуру Парампаре, и сначала нам непосредственно нужно доставить удовольствие, сделать что-то для Гурудева, да, и тогда это автоматически поднимется и выше, до Радхи Кришны. And Siddhadeha and Guru, we should serve, try to meditate, helping Guru Manjari. И также в нашей Siddhadehi, да, мы должны медитировать, как мы помогаем нашей Гуру Манджари. This is Manjari's body. Это уже тело Манджари. This is we need practice. Also, we need help Gurudev also. И для этого нам тоже нужна помощь Гурудева, чтобы мы могли практиковать в теле Манджари.
Why we reading Radharasasdanidhi and Virapaksumanjali? Зачем мы читаем Радхарасасатханидхи и Вилапакусуманджали? Because if we keep reading, keep listening this Radha Mohan Katha, Manjari Katha, and then automatically Manjari's mood also kind of increasing. Our Abhiman is increasing. И мы читаем эти произведения, да, где описывается это настроение, и у нас автоматически увеличивается наша манджари, абхиман, да, наше настроение, оно постоянно и автоматически развивается. Поэтому мы его читаем. This is Raghunatha Das's mercy. Это милость Рагхунатха Даса. This is Rupa Sanatana's mercy. И милость Рупа Санатаны. And this is mercy of Chaitanya Mahaprabhu. И это милость Чайтаньи Махапрабху. That's no other incarnation. Никакие другие воплощения. Манджари Баба, no other incarnation could give us. Only Махапрабху. Никакие другие воплощения не могут дать нам это вот настроение Рупы Манджари, только Махапрабху. Only Rupa Sanatana. No, only Rupa Sanatana Raghunatha. Sanatana Rupa Raghunatha. Только Sanatana Rupa и Raghunatha. Sambandha Abhideya Prayojana. Sambandha Abhideya Prayojana. So, I talk very much. Maybe no time. So maybe Gurudev could do, you know, share more next time. This is that way. This is the way. This is the way. Джананда Махарадж говорит, что, может быть, Гурудев что-то скажет, потому что я очень много говорю, а Садху Махарадж сказал, что просто великолепно, это и есть тот путь, это и есть тот путь, это и есть тот путь, я раз повторю. Правильный путь. Without becoming her maidservant, Dasi, a sthayi, fixed nature. Other what they do, all no. What they are doing, вначале. What did you say? Without their mercy? You will understand only you take Radha Das. That I am the Radha Das. And I have to change my all day-to-day behavior and think only to her. That I am her Das. Нужно изменить полностью ежедневное поведение свое, постоянное поведение, развивать настроение «я Радхадаси», да, то есть «я Радхадаси», «я служанка Радхарани», и делать это на протяжении дня, постоянно, каждый день, только так. You know, Jananda Maharaj is telling one realization come to me. What is that realization? The nature of Radha is expand in one shakti. Когда говорил Джананда Махарадж, у меня вот пришла одна реализация, вот на как природа, the nature of Manjari. Radharani, come to the shakti, Lalita shakti. One nature. Controlling, maintaining, administration, these are natures. So he said, okay, one expansion. Lalita will take care of that. Means she want to flee from that. She don't want to involve in that nature. So Lalita is the expansion of Radhika. She is no different than Radhika. So similar, how many sakhis is come? Is all the expansion, one nature of Radhika is expanded there. Mm-hmm. No,
Chitra, painting, designing. This is the nature of Radhika to paint. She says, okay, Chitra, I expand one nature, Chitra, paintings. Like this, she expand her one nature in all sakhis. То есть вот сакхи, да, я понял, что про сакхи, вот подумал об этом, что, например, Лолита, да, если Радха, например, хочет поконтролировать или еще что-то, у нее есть такое настроение, то она делает вот это вот продолжение, делает Лолиту, да, свое воплощение в этом настроении. Потом берет другую сакхи, там у нее другое настроение, да, она раз делает это воплощение, то есть идет продолжение ее настроения в другой сакхи. И таких сакхи очень много. Рисовать, например, если ей нравится, раз у нее появилась другая сакхи, которая рисует. So all sakhis, if you see, even the what is this? Champakrata. No, no, Champakrata is there. Music. The Vipaksha. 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 What is that? Сейчас вспоминаю. Кто играет? Rival Guru. А? The rival. A rival. What was the? Chandravali. Chandravali. Sometimes when she has the nature of arrival, angerness with heavy angerness with Krishna. It's okay, okay. This is not good for me. I want Sakhi Chandravali. This is Chandravali. All this. The nature coming from her. Ну, если, например, у Турадхи какое-то состояние злости, да, она, не, не хочу это чувствовать, вот все, Чандравали появилась, вот пусть она там все это чувствует. То есть все эти сакхи, они имеют вот эти вот как продолжение радхиного настроения, да, природы. So, Dechan is coming from her, so there. Radhika is mad for Krishna, so this is Radhika, na? So they are, naturally they have a fixed nature with Krishna. They like Krishna. They are friend with Radha. They are expansion of Radhika. But how they can forget Radhika, the mood only for Krishna? You see, this is coming. So they talk only Krishna, because this is the Radhika mood she has. И все эти сакхи, они встречаются, да, они по сути разные, у них разные настроения, разные характеры, но они являются продолжением Радхи, да, по сути. И они тоже только думают о Кришне, да, постоянно концентрируются о Кришне. Как они могут забыть о нем? Ведь они же продолжение Радхи, как Радха все время думает о Кришне, так же и они думают о Кришне. They are all Radha and Radha expansion, nature. Only difference is. Это все продолжение природы, сути Радхики, да? Разные. Но по сути это все Радхика. Then Radhika. Think, okay, this happened, but they are thinking for Krishna, but who will think for me? Then Radhika. And Krishna themselves come as the Chaitanya to expand Dasi Bhav, this Manjari, that only they can protect to Radha and try to help him, because Krishna become heavy than Radhika, who will take care of them? Radhika. So Chaitanya, when Chaitanya come, it starts this. They both come in a form of Chaitanya to only to make the dasis for Radhika. Да, и вот эти вот сакхи, да, находясь в этих разных настроениях, они думают только о Кришне, да? This by after Jayananda, when he give class, everything I realize something new. Bhavai. I am listening, then his realization come to me. So some has to say that I got some realization. And then Mahaprabhu, Radha, Krishna both come.
as a Chaitanya to help us and to make the Dasi straight, what is not possible for any living soul. Any living soul who can see 24/7 with Radha, they can be always in the presence of Krishna and they can control and only have a nature to help Radha. She help us and we help her. She help us and we help her. She help us and we help us. It's not, if you cannot say Radha is lower, Sakhis are lower. No, they are the Guru because they all are Radha. But the nature-wise difference are there. You understand? Nature-wise difference. Yes, I want to translate. It's a lot. То есть, получается, что сакхи, они все думают о Кришне, и получается, что все думают о Кришне, а кто думает о Радхе? Кто заботится о Радхе? Получается, все эти сакхи, все эти продолжения, да, продолжение вот этого природы, настроения Радхи, они воплощаются, да, в эти сакхи, и все сакхи вокруг Кришны. А Радха как, одна остается, ей же тоже ну, нужна помощь и внимание, и все. Поэтому появляется читание Махапрабху, который и дает вот это настроение манджари, да, то есть настроение рададасьям. И он учит только вот этому настроению, да, то есть именно это воплощение показывает именно это настроение. И он учит нас, да, и через Гуру Парампару развивать это настроение. А даси радхики, манджари, они всегда вместе с радхой, то есть 24/7, да, 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. То есть это вот это и есть настоящее настроение, когда ты постоянно с радхой, служишь радхе, и идет этот взаимообмен такой. То есть манджари помогает радхе, радха помогает манджари, да, манджари помогает радхи, радха помогает манджари и так далее. То есть это вот такой взаимообмен, такая помощь взаимная. И радхи обязательно нужны манджари, потому что только они могут позаботиться о ней, да, только они могут помочь ей, и только они могут ее поддержать, поэтому они ее так хорошо понимают. И поэтому Кришна, он за манджари тоже там просит манджари, еще что-то, потому что манджари тоже как, ну, как помощники радхи, они тоже нужны. Сакхис are also puja because they are Radha. Expansion. Сакхи, они тоже, да, они продолжение радхи. По сути, они есть радха, эти сакхи. So we have to very much feel the good luck, mercy of Chaitanya and Rupanuga, Jairad. Поэтому мы должны всегда чувствовать и быть благодарны вот этой милости читанию, милости Рупануги, да, который нам дает настроение, потому что оно крайне редко, где бывает вот настроение манджари. Нараян Махарадж always say, Rupa Anuga and Raga Anuga, you understand? Нараян Махарадж всегда спрашивал, Рупануга и Рагануга, понимаете это? You practice Raga Anuga or Rupa Anuga? Means he didn't give, we not explain, but he said, you are Raga Anuga or Rupa Anuga? We are Rupa Anuga, we are Rupa Anuga. Он, может быть, не всегда это объяснял, но он прямо задавал вопрос. Что вы практикуете, вы Рупа Ануга или Рага Ануга? Да? И он заставлял людей задуматься, кто? Но мы-то Рупануга, то есть мы Рупануга, мы должны следовать за Рупой. Да, they say up to Gopi Bhav, Rupanuga.
Rupanugana, Raganuga, they stay up to Gopi Raganuga, sorry. Raganuga is Gopi Bhava. They cannot grow than, more than Gopi Bhava or Sakhi Bhava. They will stay Rupanugana, they are Rupanuga. Oh, Raganuga, sorry. Raganuga cannot grow. They have to be in Gopi Bhava or Sakhi Bhava. Only desire, greed for Rupanuga, they go deep inside of that. To be Raganuga. So I know talk, my mind is a little crazy. You say, bhai. My words are not coming right now. Yeah. Gurudev, I want to add one more thing, if you allow me, that the question how to receive the right attitude or mood, what Radha Govinda Das was asking, many times we are asking ourselves this question. And I think Jayananda Maharaj gave very nice explanation. Анани, translate. То есть еще раз, что рупануга, да, то есть надо четко понимать, что рагануга они развивают настроение, а гопи либо сакхи настроение, а рупануга это уже настроение манджари. И извините, тоже еще раз задала вопрос, может быть, Гурудев, вы скажете еще ответите на вопрос Радха Говинды, да, как развивать вот это вот настроение. Джананда Махарадж уже очень хорошо объяснил, но может вы еще что-то добавите к вопросу Радха Говинды. But I can say from my experience that we have to feel it. And the feeling comes from somebody who is feeling it. По моему мнению, как я это воспринимаю, мы должны это чувствовать, да, и чувство приходит от того, кто уже это чувствует, от того, у кого уже есть эти чувства. Someone who is connected, they can connect. Только тот, кто связан, да, с этим настроением, только они могут связать. С этим настроением. Otherwise, it remains a mental journey, eternal mental journey. А если этой связи нет, то это будет больше похоже на какое-то такое умственное блуждание, блуждание ума, и причем постоянное. And yeah, like you said, Jayananda Maharaj, this beg, borrow or steal, that also Gurudev was always stressing. And also, we have to become a little mad for this. И также, как Джайананда Махарадж нам напомнил, да, о том, что либо выпросить, либо занять, либо украсть, да, то есть мы действительно должны иметь вот эту жажду и даже сходить с ума, то есть, ну, очень сильное желание должно быть. It must become something that is the most important thing of our life, even if our circumstances seem to be like a hindrance. Желание это должно быть самым сильным, самым четким желанием в нашей жизни, даже при том, что у нас будут какие-то сложности или обстоятельства или препятствия. But if the desire to receive this special gift of Chaitanya Mahaprabhu, this invitation, if this is stronger than anything else, it will happen. Но если у нас есть действительно вот это сильное желание, да, вот это желание получить это настроение, то обязательно это произойдет. And I want to say that I mean I have met some Rasika Vaishnavas in my life, but I never met somebody like our Gurudev Sadhu Maharaj, who's giving it so freely. Я хочу сказать, что я уже встречала Расика Вайшнава в прошлом, но я не встречала. Now he locked himself up. He's hiding, you know. Hiding, speaking game starts. Yeah, but even if you are there with him, it is something, it is parakya bhav, it is hidden. It is something that is not so obviously, but after some time you feel it and then you become more crazy.
Ну, я встречала много Расика Вайшнава, я встречала Расика Вайшнава раньше, но я не встречала никого такого, как Садху Махарадж, потому что он так сильно, ну, как так он делится, так рассказывает об этом настроении, и Садху Махарадж спрятался в камеру, вот он спрятался, но все равно, ну, то есть настроение очень сильно чувствуется, даже если спрятался. Сразу не видно, говорит, но потом будет видно. Lord Chaitanya is so merciful, right? He came to give this love and this bhav, but Lord Nityananda was more merciful than him even. Господь Чайтанья был очень милостив, да? Он пришел, он дал эту бхаву, это настроение, но Нитянанда был еще более милостивым. Lord Chaitanya was merciful, but Lord Nityananda even took the pain of Jagai and Madai to help them to become free. А Нитянанда, он даже взял на себя боль вот эту вот Джигая Маткая, да, чтобы их освободить, насколько он был милостив, даже еще больше милости. So you see that in this line of Janava Mao, Nityananda's mercy line, that this is the main characteristic that to give to all the fallen souls and even to the most fallen. So we are lucky that we have this chance. We are so lucky and we have to get free of any kind of bondage, by hook or by crook. И вот это и есть милость Нитянанды, да, что он дает, раздает эту милость всем, и нам нужно иметь эту жажду, нам нужно хотеть получить эту милость, да, любым способом, то есть честно, ну, такая фраза, как честно, нечестно, то есть вообще по-разному, но нам нужно получить эту милость от Нитянанды и Чайтаньи Махапрабху. Sorry, Гуруджи, sorry. Извините, Гурудев. А Суните еще сказала, что не сразу видно это настроение, может быть, эту бхаву, эти чувства, но постепенно оно проявляется, дойдет до вас. All Vaishnava. Thank you, Jananda Mara. Evening all, Krushya, please help us. There are